Третье лицо Барковский, он товарищ такой непредсказуемый, и э, мне кажется, это была ошибка судьи Марулиной, которая в свое время ввела таких третьих лиц в процесс. Но на самом деле... Э, он не согласен. Судья не удовлетворил некоторые его ходатайства, он с ними был не согласен, поэтому он заявил отвод судье. Судья не нашел в аргументах, которые были предоставлены Барковским, никаких оснований для отвода, установленных действующим законодательстве. С другой стороны, мы, мы имеем здесь очень забавный факт, когда судья сам решает вопрос о своем собственном отводе. Логически это выглядит как ну нонсенс, в принципе. С другой стороны, если вы. Это объясняется только тем, что процесс нужно проводить, ну, как-то соблюдая какие-то временные рамки. И поэтому, если бы каждый раз собиралась стройка, то. Одни отводы бы заняли там полгода, наверное, просто судье. Мы, мы тоже недовольны тем, что судья некоторые наши ходатайства не удовлетворяет. Мы можем быть недовольны другими его действиями, но пока что у нас нет оснований для того, чтобы э, заявлять об его отводе. То есть у нас нет ни оснований, ни каких-то... Причин для этого, скажем так. И нам не нравятся некоторые его действия, но с другой стороны, законных оснований мы не видим. Там несколько третьих лиц не пришло, опять же, абстрагируясь от тех от тех, кто не пришел. На самом деле, проблема не в том, что они не пришли. То есть часто стороны не приходят в процесс, третьи лица не приходят в процесс по разным причинам. Проблема состоит в том, что они не были вовремя уведомлены. Нет доказательств, что они получили повестки. Вот просто. Если нет таких доказательств, то судья поступил абсолютно обоснованно, ну, потому что они бы потом объявили, что дело рассмотрено без их участия, они не были вовремя уведомлены, их права нарушены. И это было бы одним из оснований для того, чтобы обвинить и судью, и уже обвинить его обоснованно в том, что он совершает какие-то нарушения процессуальные, и потом пересмотреть в конце концов дело.